Древние летописи, которые впервые упоминают о набатеях, рассказывают, что народ этот презирал оседлую жизнь, предпочитая свободу, открытое небо и яркие звезды над головой, всегда находясь в дороге и доставляя своими караванами товары по всему Ближнему Востоку. Древний путь благовоний, который и служил источником благосостояния кочевников-набатеев, пролегал от Йемена вдоль всего побережья Красного моря, приходил сюда, в пустыню Негев, и заканчивался на побережье Средиземного моря, в городе Газа. Именно туда набатеи доставляли свой драгоценный товар, который морем отправлялся непосредственным потребителям в Европу, в Италию, в Грецию и в другие страны Средиземноморья. И потрясающие ароматы, конечно. Вот здесь, например, мы можем совершенно фантастический аромат почувствовать мирры и ладана. Да? Это две смолы, наверное, самые такие важные для христианской религии. Надо сказать, что и мирра, и ладан были известны человечеству задолго до возникновения христианства. Именно их из Смирну приносят восточные волхвы новорожденному Иисусу. Кто знает, может быть, этими волхвами были набатейские цари. Торговля пряностями и благовониями приносила баснословную прибыль. И вот наступил переломный момент, когда набатеи начали строить целые города на великой и древней дороге благовоний. Правильно я понимаю, что мы сейчас находимся в столице Авдат, древнего царства набатеев? Да, это столица, и город получил название по имени одного из царей. Когда набатеи уже перешли к оседлому образу жизни, у них изменилось все: и вероисповедание, и культура, и традиции. И они перенимают у эллинистических народов привычку обожествлять своих царей. И вот один из царей, Авдат, в честь него, собственно, уже и назван этот город. Не будучи воинственным народом, набатеи легко перенимали иноземную культуру, а несметные богатства позволяли обеспечивать безопасность и процветание их царства. Мы с тобой сейчас, как древние путники, заходим в главные ворота города. После долгого двухнедельного пустынного перехода от Петры сюда, в Авдат, это было действительно счастье — войти в врата города, туда, где цивилизация, где вода, где еда, где можно наконец-таки передохнуть от этого долгого и утомительного пути. И город Авдат был таким вот оазисом посреди пустыни. Как это ни удивительно, но став земледельцами, бывшие кочевники добились невероятных успехов в сельском хозяйстве, сумев наладить в безводной пустыне не только выращивание злаков и оливок, но и виноградарство. Набатейское вино славилось своим изысканным вкусом на все Средиземноморье. Секреты набатейского земледелия и сегодня с успехом используют израильские фермеры в пустыне Негев. Такое ощущение, что мы в каком-то абсолютно жилом доме. Вот я прям понимаю, что могла бы тут жить. Вполне могла бы, если бы жила в римскую эпоху. Дело в том, что здесь была построена настоящая римская вилла. Влияние империи распространялось даже на самые ее окраины. И набатеи, попав под влияние римлян, конечно же, переняли у них и искусство строительства. Конечно, удивительно сохранившееся помещение, и, вероятно, здесь не просто жилое предназначение, здесь какая-то функция есть еще, да? Скорее всего, здесь размещалась винодельня, то бишь хозяйственный двор, который использовали для его постройки обыкновенный склон горы. Меловая порода, очень легко было ее прорубить. И ты знаешь, я думаю, что здесь этим местом пользовались на протяжении многих веков, так как вилла была построена в римское время, а вот эти кресты, вырезанные на потолке, свидетельствуют нам о том, что это уже ранняя Византия. О, винишко! Да, скорее всего, здесь располагалась разливочная, где из больших бочек уже готовое вино разливали в небольшие амфоры, добавляя, судя по всему, небольшое количество виноградного сиропа, что позволяло делать крепленые сладкие вина. Ну а дальше готовая продукция хранилась вот в таких маленьких помещениях, расположенных по бокам главной комнаты. Представляю, какая здесь стояла работа. Вино надо было отхлебывать, пробовать, достаточно, недостаточно. Я думаю, что древние работники выходили отсюда уже пошатываясь. С переменой образа жизни набатеев их религиозные взгляды также претерпели изменения.
Язычество сменилось христианством, а позже исламом. И возможно, что именно набатеи принесли в Аравию идею единого Бога, позже получившую развитие в учении пророка Мухаммеда. Какая большая церковь. Мы идем сейчас по боковому нефу. Нет, это клойстер, внутренний дворик невероятно большой базилики, которая здесь стояла в византийский период. Главный молельный зал находился справа, а вот здесь, кстати, сохранились кресты еще с набатейских времен. Сурен, на каком языке говорили в этом городе и на каком языке велись богослужения? Очень часто все-таки это разные языки. Скорее всего, из-за того, что набатеи были семитским народом, разговорным языком у них был некий похожий на арамейский. Ну, а официальная переписка, деловая, она велась, да, на арамейском языке, потому что это было лингва франка Ближнего Востока, такой официальный язык для всех народов, которые здесь существовали. Ну, а что касается богослужений, то, скорее всего, они шли на греческом языке, хотя допускался и арамейский, так как это были два языка древней церкви. Предания о набатеях, народе караванщиков, земледельцев и торговцев и сегодня будоражит воображение пытливых искателей и ученых. А древнее, почти позабытое верховное набатейское божество Душара все так же всматривается вдаль в ожидании неспешных торговых караванов своего исчезнувшего народа.